Я вітаю всіх, хто приєднався до нас цієї пори в студії ведуча Ірина Вікторова в ефірі «Вечірня кава». Гість сьогоднішньої програми 45 років займається із дітьми у такому виді спорту, як легка атлетика. Він 22 роки носить звання заслуженого тренера України. Про його успіхи у спорті. Далі в програмі до нас завітав Борис Половенко. Борис Михайлович, Я привітствую вас в нашій програмі. Добрий вечір. Добрий вечір. Борис Михайлович, 22 года это длительный срок, это такой, скажем, весомый груз за плечами и большая ответственность. Но самое главное, наверное, то, что, не, не то звание, которое вы носите, а тот шлейф учеников, которых вы на сегодняшний день имеете. Можно ли узнать, когда вам присудили это звание и э, что-то рекордное произошло? Ну, это было первые годы нашей незалежности Украины. Я один из первых получил это звание уже в незалежной Украине. Ну и присвоено было в основном звание за многолетнюю работу с резервом сборной команды в то время СССР и сборных команд Украины и за подготовку призера чемпионата мира по прыжкам в длину Виталия Кириленко. Я еще все годы проработал в таком специализированном заведении. Я сейчас там работаю. Это бывший спортивный интернат, а сейчас Высшее училище физической культуры. Вот номер один. Вот Дай вам я. Бог здоровья, в 72 года, вы продолжаете ну, трудиться. Дело в том, что я, честно вам скажу, я веду еще очень такой здоровый образ жизни. Угу. Если вы когда-нибудь увидите там... Дедушка катается на роликовых коньках иногда. Это Пар... будете будет. Это буду я. Ой, какая прелесть. Если вы увидите, что кто-то там бегает с манжетами на руках, бегает зимой по снегу, по... это я. Ну, в общем, такой образ жизни. Вы и это ну, повышает настроение, оптимизм. Ну, и время такое трудное, что надо. А может быть не в этом и есть секрет вот вашей жизни, да? Потому что, например, вот перед нами находится книга. Я ее э, просмотрела и даже прочла. Спортивная доблесть предместья. Вот здесь я прочла о том, что у, вы никогда не падаете духом, о том, что вы всегда говорите, что жизнь да, прекрасна. Это правда, да. да? Это правда. Я оптимист. Не падаю духом никогда. А как начинается ваше утро? Ой, утро. Ну, оно начинается где-то в полчетвертого утра. А так рано? Ну, как же. Угу. Нет, ну, <с, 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 я ложусь в так ясно. что Нормально. Ну, такой вот, потому что я проживаю сейчас в пригороде. И добраться не так просто, тем более с такими погодными условиями, как у нас. И мне надо быть к восьми уже в Манеже-Динамо. Борис Михайлович, вы закаливанием занимаетесь? С закаливанием ну, так сказать, не очень занимаюсь, но могу вам сказать, что за последние четыре года я ни разу зарядку не делал в помещении, в любую погоду. Зарядка это длится примерно 50 или 60 минут. Но это не говорит о том, что надо себя нагружать. в таком вот возрасте вот, надо уметь себя нагружать. Большого ума не надо нагрузить кого-то или самого себя потом. вот. Ну, и, если честно сказать, я к вечеру лучше себя чувствую, чем утром. Если я сделаю, такой вот заряд. Ваша сестра поделилась э, с нами информацией о том, что действительно вы, у, вы хороший хозяйственник. И вы ухаживаете за тем, что вас окружает. Это, люблю я это дело. Ну, как? Хобби мое. А давайте, если мы вспомнили вашу сестру, давайте ее послушаем немножко. Ну, давайте. Это мой самый любимый, мой единомышленник, друг. По своей сути, он очень добрый и доброжелательный человек. И вот представьте себе, что на один из дней рождения я ему подарила энциклопедию философии. Он даже выписывает какие-то высказывания такие жизненные. Ну, афоризма, он очень афоризма. любит помогать. Помогать всем. На сегодняшний день он увлекается, представьте себе, у него маленький домик и 12 соток участка. Он поглощен этим участком. Он сажает весной помидорчики, потом ухаживает за ними. Он эти яблочки там ухаживает за ними, опрыскивает Цветы, за ними. То есть Он любимая. увлечен вот этим. Но она, несмотря на то, что она двоюродная сестра, вы очень близки и она очень хорошо знает вашу биографию. Да. Кстати, она нам рассказала о том, что именно э, Дмитрий Афанасьев обратил на вас да, внимание. Дмитрий Шеменович, да, Афанасьев, вот, о котором там пишут. А, на что именно он обратил внимание? Как вы на него произвели впечатление, будучи еще ребенком? Ну, наверное, потому что я был такой настырливый и такой, ну, фанат был это. Я, мне все нравилось. Я не только легкой атлетикой занимался, я играл прилично и в гандбол, играл и в баскетбол. И, ну, там рекорды вот этой школы, это знаменитая была 46-я железнодорожная школа в Южном в те времена. Мы даже ездили на первенство СССР среди этих школ. И, ну, очень сильные Там рекорды у меня почти до сих пор там, и, и коньки, и копье, и диски, и что там только нет. Ну, Почему такой именно вид спорта в легкой атлетике вы выбрали прыжки? Ну, я когда расскажу, что я тройной прыжок, и прыжки в длину, и так. я сам прыгал тоже тройной. Но я прыгал не очень далеко, там 15-73 прыгнул. Но мой лучший ученик прыгнул 17-23, уже потом. Саша Малецкий, вот. Совсем недавно его побили рекорд. Это еще он установил в 80-м году, и совсем недавно побили молодежный рекорд Украины. Только сейчас. Грубо говоря, уже 40 лет прошло, да. Да? как держался этот рекорд. Вот, рекорд. Ну, тройной прыжок и прыжки в длину, и я также вот начал тренировать. Как отнеслись родители вообще к выбору вашей профессии в дальнейшем, к тому, что вы посвятите всю свою жизнь спорту? Они сразу начали мной гордиться, сразу. В те же времена, раньше было так, ну, радио было, на телевидении, в общем-то, еще только развивалось, и газетные вырезки, все это они читали, я все привозил, и они потом уже начали гордиться, что обо мне там рассказывают. Риває вечірня кава те, що ми робимо сьогодні, завтра може стати історією. Цитує афоризм видатних постатей гість сьогоднішньої програми. Його ж діяльність стала історичною подією для багатьох його учнів. Детальніше про це далі в програмі до нашої студії завітав тренер-викладач вищої категорії Харківського державного вищого училища фізичної культури Борис Половенко. Борис Михайлович, я бы хотела все-таки поговорить о вашей тренерской деятельности сегодня. Тренера бывают разные. Вот откройте мне секрет или, может быть, попробуйте мне объяснить такую ситуацию. Бывают люди, занимаются своей личной спортивной карьерой и тут же начинают тренерскую деятельность. Некоторые заканчивают спортивную карьеру и начинают исключительно тренерской деятельностью заниматься. В вашем случае как произошло? Ну, в, в далеком 1971 году у нас открылся спортивный интернат. Ну, их было 27 спортивных интернатов в Советском Союзе и в Харькове открылись. И возглавил этот отделение нашей легкой атлетики мой еще потом второй тренер Раченко Николай Михайлович. И он первым пригласил меня туда. Вот я пришел. И еще сам тренировался, и еще года три тренировался сам, и потом начал работать. Вот. И по сей день работаю. Какой вы тренер и с кем вы работаете, нам рассказал ваш ученик. Ну, давайте послушаем Виталия Кириленко, который уже состоялся, не только как спортсмен, да. а успешный руководитель. Я очень горжусь этим. Учеба в спортивном интернате сама по себе пред, предполагала то, что ты находишься один на один и предоставлен сам себе, по большому счету. Мы жили на протяжении месяца в общежитии, ходили в школу, выезжали на тренировки. И для нас в большей части он заменял и папу, и маму, и всех остальных. Что можно сказать о Михайлович? Михайловиче? Это хороший детский тренер. Когда в свое время по окончании спортивной карьеры я э, сказал, Борис Михайлович, вы, спортив... вы хороший детский тренер. Он обиделся сначала, а потом по истечении определенного времени говорит, ты знаешь, возможно, ты был и прав. На сегодняшний день это большая редкость. Очень большая редкость найти хорошего детского тренера. Вот Борис Михайлович как раз таким является. Спасибо. Может, есть какие-то определенные качества для хорошего тренера? Первое, я всегда... Говорю, что если ученики что-то нарушают, или мы живем же, вот, ну, как сказать, молодежь и старший возраст, надо посмотреть на ученика его глазами. Тогда можно его наказывать. Вот представлю я, что я нахожусь в этом возрасте и в это время. Потом качество тренера – это такая объективность, не нарушать никаких моментов вот, курения, там выпивка. Меня за мою жизнь ни один спортсмен никогда не видел выпивший или сигареты. Я не, не курю и не пью. Теперь хотелось бы рассмотреть, как вы готовите учеников. И мы об этом спросим не вас. Позволите предоставим слово Владимиру. А, вот. удивляю до сих пор. Это его талант найти этого ученика. Ведь приходят дети, иногда зачастую физическая их подготовленность оставляет желать лучшего. А он из них делает прекрасных спортсменов, мастеров своего дела, мастеров высочайшего класса, профессионалов. И вот именно умение разглядеть талант в молодом в юном в ребенке вот это вот есть главное достоинство Бориса Михайловича. А так ли легко Борис Михайлович разглядеть этот талант в учениках? Я думаю, можно и не разглядеть сначала. Есть такие вот дети, которые все с трудом отстают, все идут вперед, он отстает, отстает, потом проходит какое-то время и он сравнивается с ними, а потом идет дальше и так что не всегда можно угадать. Вот, и мы можем кое когда и промахнуться, даже когда берем учиться в спортивный интернат. А в спортивном интернате это особо талантливые детей. Мы их можем взять с любой точки Украины к нам. И набора нет массового. Можно взять 2-3 человека только в году. У нас нет там, чтобы тренировать. Вот у каждого тренера там три-четыре человека, пять-шесть, больше нет. У Но вас много, их надо угадать тоже. У вас не много всегда. сегодня успешных учеников, которые состоялись не только в спорте, а реализовали себя в жизни. Успешные бизнесмены, люди, которые очень крепко и надежно стоят на своих ногах. Я бы хотела предоставить слово Виталию Кириленко. У него есть несколько слов, он хочет сказать, за что он вам благодарен. Ух, это здорово. Борис Михайлович всех ставил в один ряд, давал общую работу давал возможность отличиться сначала на э, тренировке, когда идет тренировочный процесс, э, в плане показать результат, когда были контрольные нормативы, мы сдавали. Э, всегда со своими шутками, прибавутками. Это человек, ну, пару фраз, которые заставляли нас тренироваться, когда оказалось уже сил на это никаких нет. Я хочу сказать, что с годами он не изменился. И тот жизненный оптимизм, который присущ ему, он дает нам на сегодняшний момент, когда мы уже стали взрослыми людьми, возможный жизненный опыт, глядя на него, как быть в той или иной ситуации, как поступать. Я не скажу, что он легкомысленный человек, нет, но где-то он легко относится к проблеме, которая возникает, как он ее решает, пути решения. Это этап жизни, этап веселый. И трудный с своей стороны — это обстановление. И я благодарен Борису Михайловичу за то, что на моем жизненном пути оказался такой тренер и такой учитель. Спасибо. Приятно слушать. Ви дивитесь вечірню каву? Вік не межа її сьогоднішньої програми у свої 72 продовжує займатися тренерською діяльністю і пишається тим, що виховує молоде покоління. До нашої студії завітав заслужений тренер України з легкої атлетики Борис Половенко. Скажіть, ну а ви до тих пор пока була жива супруга. Можете ли назвати свою життя жизнь щасливою? Ну, она у меня пошла немножечко волнами, так не очень. Но думаю, что да. Супруга имела отношение к спорту? Да, она, когда мы учились в школе, ну там немножечко, ну, это не на камеру рассказывать, мы потом разлучились с ней. И меня была у меня другая супруга. Чисто случайно мы разошли. Я ушел в армию, она вышла замуж, короче. И мы встретились с ней через двадцать с лишним лет. Но ведь это судьба. Да, это судьба. И прожили там с ней ну, ну, небольшой период, и вот так вот неожиданно все закончилось. Это первая любовь и это последняя любовь была, потому что. Борис Михайлович, вы, муж... вы любите музыку? Мне сказали, что вы на тренировке приходите с магнитофоном в руках. Нет, у меня не магнитофон такая вот, да. Не то что музыку. У меня, честно говоря, особенно слуха никакого нет. Но любые соревнования, которые проходят в городе Хайкове или на чемпионатах Украины, всегда с микрофоном работаю я. Я веду программу по легкой атлетике. Uh -huh. Вот У меня немножко так дикция там другая, там аппаратура. Вот и пару раз я на, на футболе даже был, там кто-то велся. Ну а слух особенно такого нет. Но как слово. Ну, музыкой, наверное, поднимаетесь. Какое-то слово да? скопировать, но я могу почти любого диктора телевидения скопировать. Да вы что? Да. Вы имитируете и, голоса. И на украинской мове. Ой, какая прелесть. И Бориса Ланевского, покойного царства небесное ему. Ну, я ему всегда говорю, Боря, что ты так спешишь? А ты все про спорт, да, помочу, да дэ, дэ. я что-то Я что ты торопишься? Ну, мне дали там сколько-то минут, мне Ой. надо сколько видов спорта. Мы, мы часто с ним марафон вдвоем вели. Он, он замечательный человек был. Ну, у вас много друзей? Заслуженный журналист Украины был. Э, Саша Шариков тоже мой хороший приятель, он мог бы тоже много рассказать. есть какие-то планы? Ведь вы же не останавливаетесь на этом этапе, что-то, о чем-то мечтаете? Возможно, нас услышат ваши ученики и предложат вам еще, помогут вам с поездкой за границу на какой-нибудь чемпионат мира. Нет, уже нет. Не хотите. Уже нет. Я остаюсь детским тренером. Я никуда туда в большой спорт не хочу. Но хотя бы посмотреть. Посмотреть, да. Но готовить туда я не хочу. И пусть это готовят другие, если у меня там, допустим, кто-то будет. Вот дальнейшие планы такие. Я хочу так, чтобы работать на группе новичков. И она у меня уже есть, такая группа динамовская. Я хочу вот такие две-три группы иметь, вот таких вот детей, и работать, укреплять их, давать физподготовку. потому что то, что дает на физкультуре это почти ноль. Вот. И приезжать, работать с детьми и заниматься своим здоровьем. Борис Михайлович, да. я, наверное, поддержу слова ваших учеников. Я согласна с тем, что вам нужно пожелать обязательно здоровья долгих лет, чтобы у вас, как то кажут, на снаге чтобы хватало сил, желания и умения продолжать обучать наших юных спортсменов. Дай вам Бог здоровья и благополучия. А на память о нашей Спасибо. встрече примите от корпорации бисквит шоколад печенье. Вечерняя кава. Спасибо.